Куда ветер поведет? Церковь учит, что существует Дух Святой, который Бог от Бога, благой от благого, бессмертный от бессмертного, всесильный от всесильного, истина от истины, свет от света, живот от живота. Вы же хотите, чтобы люди жили духом времени. Но дух времени изменчив, словно ветер, с той лишь разницей, что обычный ветер выкорчевывает и губит деревья, а дух времени выкорчевывает и губит души. Если бы все люди жили духом времени, они шли бы по кругу и рано или поздно неизбежно вернулись бы к отправной точке. Есть притча о кузнеце. Некий кузнец послал в мир своего сына искать такого ремесла, благодаря которому сын мог бы поддержать отца в старости. На дорогу он сказал ему: «Помни одно правило, которое помогает путешествующим. Иди, куда поведет тебя ветер». Послушался сын отца, отправился в путь и шел, куда ветер поведет. Долго он шел, пока снова не оказался перед кузницей отца. Удивился отец, а сын сказал ему: «Не удивляйся, твой совет привел меня назад». Чутко прислушивался я к ветру и шел за ним, как ты велел мне. Разочарованный кузнец ответил сыну: «Оставайся здесь и учись у меня, как и я у своего отца». Поверьте, так же и с духом, то есть с ветром времени. Поддавшись этому духу времени, Европа постепенно возвращается к язычеству, от которого в свое время отказалась ради света христианства. И пока она знала Духа Святого, от Него одного искала и принимала, шла она к свету и расцветала. А как только стала лениво следовать Духу времени, повернула назад. Разве не видите, что она все ближе к темной кузнице мрачного Одина и Перуна? Святитель Николай Сербский.